На улице мороз, но нам это не помеха. Начали вот такой камин небольшой. Готов под печи, точнее камина. Далее у нас пойдет только топка. Еще нам нужно будет розетки перенести. Теперь и не мешает. Заказчик не подрасчитал немножко. Практически доделана кирпичная часть. Доделал зуб. Свод внутри. Уже почистил, помыл. Сделали такие небольшие выступы. Переход с кирпича на сэндвич уже установил. Рамку для задвижки поворотной тоже установил. К сожалению, показать, наверное, плохо получится. Это вот она стоит. Придется изнутри потом учиться устанавливать ее, так как у нее ручка несъемная, поворотная. Спереди здесь еще кирпичи на ребро будут стоять, чтобы угольки не выступались. Какая-то все равно пожарная безопасность небольшая. Тем более на полу будет лежать плитка виниловая. Завтра буду дымоход устанавливать. Надеюсь, уже затоплю. Ну и останется декоративный каркас только сделать. Дальше покажу. Доделал всю кирпичную часть. Сделал бортик небольшой для углей. Дымоход установил. Попробовал затопить уже. Что-то не заснял только. Начал уже каркас выставлять. Так необычно получилось. Последний этап работ осталось соорудить колокол декоративный. Каркас, как еще можно назвать. Начал уже делать под решетки с одной стороны закладные, сделал уже. Такие решеточки будут стоять. Потом еще задвижку установим поворотную. Придется немножко помучиться. Ну, вот так это будет выглядеть скоро. Необычно получается. Прикольно. По-моему, тут бортик уже для углей выложил. Еще осталось все почистить. Еще раз помыть. Немножко фасочки сточил. Более гладкими сделал. Вот такая тяга.
Работает прекрасно.